В нашем универе на протяжении трех дней с 23 октября по 25 октября проходила конференция. Не предоставилась возможность поучаствовать в ней. Вчера в Бартоломе у нас был дискуссионный день, где мы решали вопросы, предложения по лакокрасочным и полиграфическим производствам. Конференция дала возможность не только мне, но и многим студентам, проявить себя, показать тот уровень, который на самом деле в нашем университете и какие знания нам даются. Когда поступаешь на первый, и второй курс, когда учишься еще не сильно понимаешь, где можно устроиться работать, кем ты можешь работать, какие у тебя могут быть обязанности, а вот такие встречи дают много возможностей, начерпать для себя много информации. Сегодня я посетила ярмарку вакансий и меня заинтересовала на предприятие Копорол. Нужны туда сотрудники, такие как лаборанты, технологи. И больше всего меня привлекло то, что это молодая компания. Там ценится чувство юмора. Все по нашей специальности. И технологии жиров нужны, полиграфисты, лакокрасочники. На будущее говорю всем нашим студентам, абитуриентам, что нужно учиться в химико-техническом университете, так как есть много возможностей и порыв у ваших знаний будет ценен. Лакокрасочная отрасль э, сейчас испытывает очень большие проблемы с кадрами. Мы готовы учить, мы готовы брать э, студентов э, для развития. Главное, чтобы студенты этого хотели, э, хотели развиваться и хотели э, стать тем, вот для, для, чего они тратят эти пять лет своей жизни. Потом приходите в химико технический университет на лакокрасочную кафедру желательно. Предприятия, которые сегодня были, они заинтересованы чтобы нас взять. Очень тоже предлагали вот хорошие условия. Я думаю, что по своей специальности полимерщика, я думаю, можно развиваться, и я вижу себя в этом, в этом деле. Приглашаем в нашу компанию умных, перспективных, обучаемых специалистов. Если вы хотите связать свою дальнейшую жизнь с химией, заниматься научно-исследовательскими и просто работать в удовольствии по своей специальности, мы приглашаем в нашу компанию. С помощью этой ярмарки лично для себя я увидел, что в нашей стране не все так плохо, что если ты будешь все-таки специалистом, то тебе есть куда устроиться, можно куда устроиться. И лично для себя я выбрал пару-тройку мест, где, если все сложится, и если я смогу, я бы хотел проходить практику, ну и в дальнейшем работать как минимум. Украинский государственный химико-технологический университет – это единственный университет в Украине, который впервые провел такое мероприятие, как ярмарка вакансий в рамках конференции Young and Composites», и решил вопрос взаимодействия школ, университетов и бизнеса.